В первую очередь хочу выразить благодарность компании Кемка за то, что организовали этот семинар. Очень поучительный, много нового для себя подчеркнули. И в целом способствует развитию этой отрасли в Республике Беларусь. Огромное спасибо обеими руками за такие мероприятия. Было очень интересно, узнали много нового задали некоторые вопросы по усовершенствованию оборудования. Все мы уже стремимся к тому, чтобы устанавливать качественное оборудование, к тому, чтобы оно было унифицированное, к тому, чтобы все мы пользовались хорошей техподдержкой. Поэтому я хочу сказать спасибо организаторам за столь грамотное, организованное и проведенное мероприятие. Спасибо. Спасибо организаторам. Очень продуктивное, очень... na wysokim poziomie nam informacje o sklepie, jak ono działa, jakie jest niuanse. Przeprowadzam sporo szkoleń, ale e, będąc tutaj w Mińsku, w Białorusi, zauważyłem, że e, zainteresowanie było e, spore. Ludzie zadawali naprawdę ciekawe pytania. Jestem pod wrażeniem. To nasz pierwszy seminar w Mińsku, i właściwie pierwszy seminar w Białorusi. Ja nie oczekiwałem, że będzie taki interes. Приехало к нам очень много людей. Я под влиянием их знаний. Видно, что у них есть опыт в установке оборудования. Надеюсь, что информация, которую мы передали, позволит им еще улучшать свою профессиональность. Так что думаю, что это первый и уверен, что не последний семинар.